Филоненко Сергей. Я родился в Донецкой области, в поселке Нижняя Крымка. Стал монахом я уже довольно поздно, в 30-летнем возрасте. Наша община была первая буддийская община в Украине, которая зарегистрирована в Донецке еще была в 1991 году. Там у нас был домик прямо в центре города. И мы там заложили фундамент для храма буддийского. В Луганской области место выбирал наш один монах. И, собственно говоря, мы, мы начали уже строить грандиозное сооружение диаметром 50 метров, такая буддийская ступа. Туда пришли ополченцы, они поселились в нашем доме, и мы никак не могли уже вернуться. Я понял, что ситуация очень плохая, и я тогда я решил, что время уехать. Это место мы искали еще до того, как начали вот события всякие эти развиваться стремительно. В Карпатах решили найти место для нашего храма. Наш день начинается с церемонии и со встречи рассвета. После церемонии мы заняты разными делами, мы поддерживаем здесь чистоту, мы стараемся создать атмосферу такую особую, духовную. Что мы не делаем, это наша практика, чем бы мы ни занимались, быть мытье посуды там, или уборка, или что-то такое, или когда мы готовим пищу и наводим порядки. Все, все это наша практика. И хорошо и обязательно должно быть время для того, чтобы что-то изучать, изучать сутру или просто медитировать. Свет вкус и запах этой пищи. Прежде всего мы подносим букам десяти сторон света, затем всем мудрым и святым. И разделяем со всеми живыми существами шести путей, даем всем равно, без различий. Пусть все насытятся и будут полностью удовлетворены. Нужно было провести электричество, проложить дорогу, встречаться с местными людьми, которые возражали здесь. Некоторые писали у нас жалобы в Сбу. Интегрироваться в гуцульское общество не так просто. Сейчас лучше. Пока мы строили, мы же приглашали все мастера этим, мы так или иначе с ними сблизились. Они нас узнали, что мы никакого опасности не представляем. Мы вообще мирные очень люди. И это как-то помогло. Здесь люди такие, для них очень важно, чтобы животные их были накормлены. А мы, поскольку мы разрешили им здесь пасти, за это они готовы нам давать. Молоко и сметану для них это, это запросто. Мой учитель Дзинсей Тарасава, буддийский монах из Японии. Его я встретил еще в 1992 году в Донецке. Первый раз он приехал, и с 1994 -го года почти регулярно мы вместе практиковали. Я уже потом поехал вместе с ними в Машмира и так далее. На меня он произвел очень глубокое впечатление. Я тогда был намного моложе. Это было 25 лет тому назад. И мне показалось, что это человек, который какой-то небесный, вообще абсолютно чистый. И, и каждое его слово, оно попадало прямо в сердце. And when we came to the peak... І коли ми піднялись на перевал, на перехресті ми побачили великого білого оленя, що з'явився із засніженого лісу. Цей божественний знак став остаточним враженням для нас. Білий олень символізує сакральний дух Карпатських гір. І цей дух сказав нам тут знаходиться ваше місце. За цю війну я. Немного думал переживал. Ну как я должен поступить вот на мою землю, там этот мой город родной прямо? Пришла война, что я должен делать? Самое ценное, что я вынес, то, что у меня нет ненависти. Я не ненавижу там никого, ни Путина, ни ополченцев этих. Это место мы выбрали как раз для того, чтобы своей молитвой и своей духовной практикой принести мир и, и эту катастрофическую ситуацию изменить. Можем ли мы сделать так, чтобы наша страна изменилась и, и стала такой прекрасной землей чистой, о которой мы, может быть, мечтаем. Некоторые не разочаровались так, что уже не мечтают, но мы верим, мечтаем, что она может быть и когда-нибудь будет, и не только наша страна, и вся земля.